Красивый колокольчик. Колокол даже, я бы сказала. С надписью завода братьев Приваловых в Нижнем Новгороде. С таким вот орнаментом по кругу. 2 пояса. Это, наверное, вес или что-то такое. Такого бронзовый, такого седого немножко цвета, видимо, с серебром или соловым добавлением для звона. В очень хорошем состоянии. Здесь оригинальная била с такой петелькой для того, чтобы веревочку продевать и звонить. И сейчас мы бумкнем. Вот такие крепления. Такая красота и редкость.